пониманию. Вы все-таки в проекте оба. Общность между вами, слово «общее» что-то. Важно найти, потому что в проект вы пришли, чтобы эта общность, видимо, стала больше. Мужчины любят обвинять в своих изменах своих жен, они говорят, это ты там ходишь в халате, с собой не следишь, и ты виновата в том, что я тебя изменил. Вранье. Женщины любят своих изменах, да, ну вот он такой внимательный, стал все детали, а там все внимательный на работе.